Здравствуйте, друзья! Приветствую на своем канале. Достал скрип от приборной панели. Скрип от тормозов я устранил, но как только чуть-чуть потеплело, пошли скрипки из приборки. Но это все отмечают, соответственно, держится на 4 болтах. Вот таких. Откручивается легко. Обычным ключом. В основном, да, такие болтики на автомобилях Renault. И проклеиваться антискрипом вот таким материалом. Соответственно, рекомендую проклеить этот элемент и сзади. Но еще можно проклеить, соответственно, обмотку, чтобы она нигде не стукала. И вот эту часть. То есть колодца можно проклеить. И сверху. Чтобы нигде, повторяю, когда плотно она влезает, даже с усилием, когда столько наклеено антискрипа, и никаких скрипов нет. Сейчас буду обратно собирать, покажу, как, соответственно, все собирается. Соответственно, обратно ставится приборная панель. 2 болта, как я показал. Здесь болт и болт у нас здесь. Еще по кругу обклеил антискрипом. И сейчас устанавливаю обратно колодца и попробуем все пошатать. Посмотрим, будет ли после этого какой-либо скрип. Здесь всего 2 болта. Один болт уже закручен. Второй болт мы сейчас с вами закручиваем. И все, в принципе, сделать без скрипов приборную панель очень просто. Потому что она реально скрипит после там до 3000 километров. Особенно если вы зимой поездили, она задубела. А когда стало чуть-чуть потеплее, пластик стал немножко отходить. И скрипы пошли. Это реально как бы доставляет неописуемое удовольствие. А так 4 болта откручиваете, проклеиваете антискрипом, и, соответственно, сейчас покажу, что из этого получилось. Единственное, что когда приборную панель установите, и перед тем, как колодца поставить, вы заведите машину, проверьте, правильно и доупорали ли вы, соответственно, колодку ставили, то есть работают ли все, соответственно, приборы. Ну, закрепил, приборы все работают. Что касается скрипа, то нигде ничего не скрипит. Если вы на своей Ладе Веста, если у вас, да, есть автомобиль, или в салоне придете и понажимаете, просто вдавите эти колодцы, будет разноситься скрип по всей приборной панели. Спасибо и удачи!